В Украине вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Предварительные результаты выборов ЦИК надеется получить вечером 29 октября или утром 30. -го. Об этом сообщил Михаил Хендовский во время встречи с делегацией наблюдателей от Европарламента во главе с председателем Андреем Пленковичем. Глава ЦИК выразил сожаление, что парламент так и не смог внести изменения в действующее избирательное законодательство касательно проведения выборов военнослужащих в зоне АТО. По итогам выборов 26 октября в Украине будет избран проукраинский и проевропейский парламент, уверен президент Украины Петр Порошенко. Глава государства подчеркнул, что перед новым составом Верховной Рады стоят сверхважные задачи. Необходимо реформировать страну и положить конец коррупции, а также модернизировать армию. Вместе с тем глава государства подчеркнул, многое уже удалось сделать. Подписать и ратифицировать соглашение об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом, остановить российское нашествие и создать собственное вооружение. Сила, отбили агрессора. Нам нужно провести выборы и на Буковине, и по всей Украине, и обеспечить гарантии избирательных прав тем, кто сегодня живет на Донбассе, чтобы не бандиты их представляли, а те, кого изберут в соответствии с украинскими законами, со свободным волеизъявлением граждан, под наблюдением ОБСЕ и всех международных организаций. И мы очень быстро поймем друг друга со всеми нашими согражданами нашими співгромадянами. Сегодня в Украине день тишины. Накануне внеочередных парламентских выборов запрещена предвыборная агитация. Во всех населенных пунктах должны убрать все агитационные материалы. Запрещено также обнародовать результаты социологических опросов. Напомним, предстоящие выборы пройдут по смешанной системе. В 27 из 225 кругов выборы проводиться не будут. 12 таких округов находятся в Крыму. Граждане Украины, проживающие на полуострове, смогут проголосовать за кандидатов по партийным спискам на материковой части страны по упрощенной процедуре изменения места голосования. Также могут проголосовать и жители Донбасса. Внеочередные парламентские выборы не будут проводиться в 15 округах Донбасса. В Луганской области не откроются избирательные участки в 6 из 11 округов, в Донецкой в 9 из 21. Об этом сообщили в ЦИК. Голосование на этих территориях было решено отменить из-за соображений безопасности. Как только появится возможность, там проведут до выборы. Об этом заявил министр юстиции Павел Петренко. Он убежден, что решение властей провести голосование на части территории Востока страны, где это возможно, правильное. Ранее председатель Верховной Рады Александр Турчинов также прогнозировал, что после того, как будут освобождены оккупированные территории Донбасса и Крым, на тех одномандатных избирательных округах, где выборы не состоятся. 26 октября пройдут до выборы. Славянский входящим в, в 47-й избирательный округ, к волеизъявлению все готово. В городе открыты участки для голосования, работают избирательные комиссии. За правопорядком смотрят украинские силовики. Местные жители ожидают от нового парламента помощи в решении их социальных проблем, прежде всего восстановление разрушенного жилья и компенсации затрат на его ремонт. Ожидание у нас большое, не только для меня, для остальных людей, молодых, энергичных. А у меня, у меня что, все хорошо. Что ожидать от меня? Все прекрасно будет у нас. Я думаю, что нам только надо быть настойчивым, работящим, вот, дурака не валять. Украина призвала Россию осудить местные выборы, которые пытаются провести незаконные банформирования на подконтрольных им территориях на Донбассе. Об этом заявил временно исполняющий обязанности госпреда Украины в ООН Александр Павличенко. Москва должна четко дать понять боевикам, что их выборы незаконны, противоречат украинскому законодательству и мешают мирному процессу на востоке нашей страны, сказал Павличенко. Кроме того, он призвал террористов обеспечить беспрепятственный доступ к избирательным участкам на парламентских выборах тем гражданам Украины, которые живут в районах подконтрольных боевикам. Около 25 тысяч военнослужащих смогут проголосовать на парламентских выборах. Среди них и 10 тысяч солдат, которые сейчас находятся в зоне АТО. Об этом сообщил представитель президента Верховной Ради Руслан Князевич. Согласно закону, военнослужащие, подавшие заявление в госреестр избирателей с просьбой изменить место голосования до 20 октября, или те, кто подал соответствующее заявление в суд, смогут воспользоваться своим избирательным правом, отметил Руслан Князевич. Ситуация в районе блокпоста вблизи Смелого Луганской области стабильна. Объект находится под контролем украинских военнослужащих, сообщают в пресс-центре операции. Также стабильная контролируемая ситуация в Донецком аэропорту вблизи Мариуполя. Минувшей ночью эти районы не обстреливались. В районе Дебальцево села ТОП принимают меры для нейтрализации террористических банд и обеспечивает безопасность жители на освобожденных от боевиков территории. Наибольшего внимания требует обстановка, которая сложилась в районе населенного пункта Дебальцева. Именно там силы АТО принимают меры для нейтрализации неконтролируемых террористических вооруженных формирований, обеспечивают безопасность местных жителей на территориях, освобожденных от боевиков. Мы в усиленном режиме несем службу по охране общественного порядка. На днях принимаем участие в восстановительных работах на Карловском водохранилище, контролируем подачу воды в Красноармейский и Добропольский район. Районы. В Донецке опять неспокойно. В Петровском, Киевском и Кубышевском районах города слышны залпы и взрывы, сообщают в Гурсовете. В результате попадания снаряда полностью уничтожен частный жилой дом. Повреждена кровля ремонтно-слесарного цеха завода химических изделий. Городской общественный транспорт работает по графику выходного дня. Коммунальные службы обеспечивают стабильную жизнедеятельность города, наводят чистоту и порядок. Премьер-министр Украины Арсений Ценюк заявил, что обвал российского рубля может негативно сказаться на украинской экономике. По его словам, уже в ближайшие дни возможен приток товаров из Российской Федерации на отечественный рынок. Это может дестабилизировать экономику страны. Поэтому глава правительства поручил Министерству финансов, Фискальной службе и Насбанку уже сегодня провести срочное собрание и принять необходимые меры для защиты экономики Украины. Фактически сегодня черная пятница для российской экономики и для российского рубля. Как правило, после этого мы ощущаем волну финансовой дестабилизации именно из-за России. Кроме военной агрессии, они будут осуществлять финансовую агрессию из-за своей несостоятельности. Разумеется, при падении российского рубля россияне постараются быстро продавать свою продукцию в Украину, потому что есть конкурентное преимущество. Курс упал, а это значит, что они снизили цены на свои товары в долларах товари, для того, чтобы заполнить долларах, рынок. украинский рынок. Заполнить украинский рынок. Из России продолжается отток капитала. 16 октября инвесторы вывели с фондового рынка Федерации около 140 миллионов долларов. Всего же с начала октября отток капитала из российского рынка акции превысил 270 миллионов долларов. За последний год российские инвестфонды потеряли более 2 миллиардов 700 миллионов долларов. Всего же за 9 месяцев этого года из экономики России уже выведено 85 миллиардов долларов. Это официальные данные Центробанка. В свою очередь, Министерство экономической развития федерации ожидают что отток капитала по итогам года составит 100 миллиардов долларов румыния отказалась от транзита своего газа через южный поток об этом по итогам саммита Евросоюза в Брюсселе заявил президент страны Троян Бесеску. По его словам, ни один кубометр румынского газа, который добывают в Черном море, не будет проходить через газопровод, который Россия хочет проложить в Европе. Президент Румынии также заявил, что страна сможет обеспечить свои энергетические нужды при сокращении поставок газа со стороны России. 80% потребностей в голубом топливе страна покрывает сама. Украинскую культуру и искусство ждет успех на мировых рынках. Об этом в эксклюзивном интервью телеканалу БТБ заявил британский специалист по инвестициям в культурные проекты Мартин Смит, который уже не первый год сотрудничает с нашей страной. По мнению Смита, важно организовать планомерную программу инвестиций в развитие культуры, а также творческих, технических и деловых навыков современных украинцев. Управляющий директор Westbridge Consulting уверен в творческом потенциале украинского народа и способности нового правительства эффективно держать культурное развитие украины Культура должна быть обязательно в списке приоритетов нового правительства. Нужно открыть путь творческому потенциалу молодежи Украины, которая хочет развиваться, которая хочет работать так, как работают другие страны. В кинематографии, на телевидении, в игровом бизнесе, в сфере культуры с ее растущим рынком. Самое главное для Украины – найти путь сотрудничества между государством и частным сектором. Частный и государственный капитал должны начать эффективно работать с обща. Надеюсь, что новое правительство сможет справиться с поставленной задачей и учтет потребности Украины в развитии сферы культуры. Фильм «Племя» украинского режиссера Мирослава Слабошпицкого продолжает собирать призы. Наша лента получила «Золотого ангела» главный приз кинофестиваля «Тофи Фест» в польском Таруне. Украинская картина завоевала уже 15 наград на различных кинофестивалях. В частности, была отмечена жюри в Каннах и получила главный приз на Миланском кинофестивале. Сам режиссер описал свою работу как фильм о первой любви в довольно жестоком мире, замкнутом в стенах интерната для глухих. В ленте снялись непрофессиональные актеры Диалоги в картине ведутся на языке жестов, при этом фильм демонстрируется без субтитров. Ну, это вся информация к этому часу. Хорошего вам дня. Оставайтесь с нами и до встречи.